Ну, Привітаємо одного з героїв нашої машини. Триває наша післямачова прес-конференція. Перед вами головний тренер Черкаського Дніпра Олександр Ільдович Кирилюк. Власне вам слово. Ну, що, в свою чергу, хочу всіх поздравити з побідою. Может быть, кому-то игра снова не понравилась. Может мало били, может мало комбинировали. Ну, в этой игре сегодня нужен был результат, которого мы достигли. Тот план на игру, который перед командой стоял, практически все было выполнено. Вот если вкратце... Александр Ильич, вы не сторонник двух нападников этого разу. Что, что вас понукало до этого решения, которое дало свой позитивный результат? Это хорошо, это классно, но просто раньше не помогалось. Вы... У нас э, были кадровые проблемы, поэтому <coughs> сделали акцент именно на двух нападающих. Он оправдался, сделали сегодня Традиционное питання от газеты МИСКОВ. Мы говорим о том, что в принципе, мабуть быть, в защите много травмованих, потому что Балан раньше не опорника и другие зміни. Є травм много по Почему? Помимо травм у нас, если вы знаете, да, игрок, э, такой креативный игрок, как Скарлаш. Черновцах был удален с поля, поэтому он не имеет права сегодня играть. Тарасенко, перебор карточек желтый, не имеет права играть. То есть два ключевых игрока середины поля сегодня не принимали участия в игре. Помимо этого, Семенина у нас не совсем здоров, он не мог играть. Кошка до сих пор на больничке. То есть вот эти игроки осевые, их сегодня мы не, не имели возможности использовать. Нужно было определенное перестроение. Вот сегодня Цибольник сыграл в позиции Тарасин. Балан нужно было находить вот именно того игрока, который будет в середине поля отбирать мяч. Ну вот определили именно Балана, остановились на нем. Савченко сегодня ну, приятно удивил, он тоже сыграл в отборе довольно-таки неплохо. мы понимали, что команда Верес играет такой силовой футбол, мы знали, что будет очень много борьбы, и нужно было не уступить этой команде. Но мы я считаю, не уступили. То есть, перетерпели, вытерпели, и свои моменты, которые у нас были, мы их реализовали. Конечно, я не сторонник такой игры, вот именно вторым номером. Хочется играть первым номером. Ну, вот выбрали такую тактику на сегодняшний день. И она принесла свои плоды. Сегодня, конечно, больше первым номером чувствовалось, чем в предыдущих матчах с Гелиусом и с Николаевым. Опять же, смотрите, команда играет так, как позволяет ей соперник. Сегодня этот соперник, наверное, нам бы не позволил так сыграть, как бы нам хотелось в атаку. Мы знаем, опять же, их сильные стороны, мы их разбираем. Команда очень прилично играет в контратаку, имея фланговых страстных игроков. И впереди то же самое. Нападающие обладают хорошими скоростными качествами. Поэтому им нельзя было давать пространство. Мы их лишили этого пространства. Александр Ильич, что сказал своим педопично в раздягании письма за Что Ничего традиционно поздравил с победой. В таких случаях что делается? С победой поздравил, сказал продолжать в том же духе. Ну, еще бы гарно было традиционное воспитание.